Когда ребенку становится плохо дышать или что-то случается в момент каких-то процедур, то без этого мешка нельзя восстановить. То есть мы восстанавливаем дыхание в самую острую, важную минуту жизни ребенка. Без них, в общем, глазной кабинет как бы не существует. Так, да, да, тобто закривай кабінет, а будуть ми без нього не можемо. З да. Тромбоемболія легеневої артерії, які дозовано отримують і тромболітики, і потім підтримуючу терапію, і гемокоригуючу, тому це надто необхідно для нашої категорії хворих. Це наш основной спеціаліст в області по стентуванню коронарних судин. Це. це те, що інфаркт і людина або померла, або інвалід. Стент поставили, сусуд розкрили. Их Их живы. Да, их живы, все абсолютно нормально. Первично мы выявляем первичные лейкозы. К сожалению, несколько лейкозов в год мы выявляем. Вот именно бинокуляр с подсветкой с электрической позволяет лучше рассмотреть, увидеть эти клетки. У нас же информационные мононуклеозы ну, проходят, разные сдвиги. То есть это лучше для дифференциальной диагностики, соответственно, для назначения правильного лечения, то есть помощь лечащим врачам, же педиатрам. Очень хороший аппарат нужен для санации ротоглотки заинтубированных больных, тяжелых, инсультных больных, чтобы мокрота не собиралась в этой полости, облегчать им дыхание и жизнь. Это лучше для больных. Это скрининг, диагностика инфарктов миокарда и тяжелых состояний, нарушения ритма, всех острых состояний, когда человек теряет сознание и ощущает острые боли в левой половине грудной клетки. Он очень-очень нужен, потому что с декомпенсацией сахарного диабета больные, когда поступают, им каждый час нужно просто шприцом вводить инсулин, маленькую дозу. А при помощи этого аппарата мы вводим инсулин сюда, в аппарат, подключаем, и больной квалифицированно получает ту помощь, которая нужна. Да. Він нам нужен? Це, треба. це на, ми визначаємо насичення крові кислородом, хворих з, з тяжкими запаленнями легень, особливо нам, коли був свинячий гріб, знадобився. Зараз ми ним користуємося це, це це, кожен, кожен це те, що стосується пульмонології на першому місці. Исследования делаются все на этом микроскопе. Это, Кровь, ну, моча, спирометры, все, все, все самые большие микроскопии, которые mm -hmm. дает наша лаборатория. Без них, ну, это просто на акушерстве, если их не Нет, Слушай, слушай, дети, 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 дети. В рот, положимка дороже и на раз посмотрим. Это необходимо в неврологическом отделении, поскольку тут находятся больные тяжелые с нарушением дыхания, и после операции находятся больные, у которых еще функция дыхательной системы не восстановилась, и им необходима э, санация дыхательных путей, с тем, чтобы они могли себя обеспечивать адекватным кислородом. И конечно, такое оборудование необходимо, оно по сути дела является тут жизнеспасающим. Мы перешли работать сейчас на новые методы, как работает весь мир, вся Европа. Без центрифуги ни в коем случае. Все обязательно должно центрифугироваться, прежде чем начать проведение исследований в биохимическом отделе, в клиническом отделе. Обязательно надо, когда смотрим мочу, осадок мочи смотрится. Она же не просто так здесь смотрится. Надо обязательно, чтобы был осадок, для того, чтобы правильно провести анализы наши, сделать достоверно и качественно. тренажеры, они уже, это же прошло время, как бы то ни было, люди разные, есть разного веса. Да, они выходят из строя. Это что же это? Все подарки Валерия Александровича. Это все для людей, для того, чтобы мы здесь реабилитировали. И, естественно, это все вот мы больных индивидуально восстанавливаем, а потом они идут в зал и проводят дальнейшую реабилитацию и социализацию. Самое главное, чтобы эти больные вернулись в строй. быстрее взвешивать ребенка будем и точный вес или или наши весы попробуйте выставлять, которые каждый раз они сбиваются с веса а если у нас детей на прием по 30 человек приходит до года а если врачей нету и 30 детей на приеме у нас бывает вот зайдите в кабинет и посмотрите что у нас творится в очередях дело в том что наша лаборатория в основном делает анализы крови мочи и кала и для нас вот как сказать, это просто необходимо, чтобы были качественно сделаны анализы на современном микроскопе. Если там идет патология, то ее надо расшифровать, особенно да. у ребенка. Ее надо более детально посмотреть. Что там за Там они дадут нам гемоглобин такой-то, эритроциты, сниженные или повышенные, или еще что-нибудь. А разобраться в этом, вот это вот Светлана Всеволодовна, ее глаза, микроскоп. Вот эти сухожаровые шкафы используются для обработки бутылочек. Вот. Мы стерилизуем посуду, из которой кормим детей. В общем, нашим детям обязательно должно быть все соблюдаться стерильность при кормлении. И это чрезвычайно важно для того, чтобы дети не инфицировались еще дополнительно. Я помню эти часы, когда мы работали на этих перьевых чернелах медсестри руки черные, лекаря руки черные, говорить сам весь в сам в чернилах. Ну, а зараз, конечно. Та нам допоможе останавливать носове кровотечення, коли потрібно прижигання сосуду. Це допоможе нам в операционной, когда мы работаем коли ми працюємо это Тобто легше буде. Да? Там остановка кровотічення, основна задача така. Ну і мелкі пакривоми, опухолі маленького розміру мы і слізитих зможемо помощью этого апарату. Дуже приємно, коли зараз від медицини не тільки вимагають щось, але і дарують. Дуже вдячні вам. Це без Сумнів дуже необхідно для нас обладнання. Ми я думаю, що воно врятує життя на одному пацієнту. Ну, і слава Богу, це найголовніше. Саме головне, саме головне це повага до людей. І завжди ми намагаємося робити це так, що не нас просять чи не нас запрошують, а ми саме йдемо і запитуємо в людей, чим ми можемо бути корисні, що ми можемо допомогти. Тому що допомога вона не тільки виміряється в грошах. Допомога виміряється в людському відношенню вислухати людину, допомогти словам психологічно, допомогти в якісь юридичні питання, допомогти в якісь просто чисті людські питання. І саме головне, як я вже сказав, повага до людей. А потім я сказав би вже на другому місці. Це вже допомога, допомога медичним обладнанням, допомога ліками і допомога іншим. Тому це саме головне.